І усім привіт, друзі, ви на каналі Семіджу та Мабусі. Хтось пам'ятає, що, що в першій частині я вам казав, що буду знімати другу частину, але я це не наказав добре. Не думав, що щось буде. Зараз я вам покажу той всю перепічку. яка та йшла далі. І це було. Подождите, да, сейчас закончилось, давай это Я уже даже не помню, да, закончилось. Давай на канал зайдем. Все видос. 20 минут снимаю еще. другой. А тут я. Ждем за 10 секунд. А я... Богато что забить. Забить? Mm -hmm. О, oh, настоящий. Я просто украю. Попробуйте потом... найти да? На минуту. Еще на минуту.

Я щас не могу подождите. Я щас не могу. Я щас не могу це лучше? Зараз быстро. Я сейчас не могу, я сейчас не могу. Я сейчас не могу. А, оттуда уже вообще другая. Я сейчас не могу. Да, я сейчас не могу. Ладно. Значит, а там до мини бот начало. Давайте я за, за, за так. Я... Тогда не знаю. Все, а все. Я сейчас не могу на мне... 마음에... написал, значит, да. Де... Подождите. Тут стендов сейчас. то есть, а бот, а оборвало соединение с домом Дрифта. Хотите продолжить? Да. Есть. Yes. Ну, типа, я ему написал Yes. Тут я, то есть, думаю, что это тысяча рублей надо. То есть, тля-тля, uh, <mach> иди ты, боты, фейш тупой. Uh, ты спалился от ванны, видео записал, и потом оставляю ссылку на свитер А ожидает оператора лифта. Ага, жду фейта. Вот а, выбираю действие. Нормы дома на фейк. Написал я. Извини, что не отвечал. Ты фейк. Я видео записал. Сейчас я помонтирую. Я вообще не верю. Почему я фейк. Ты пишешь, что с ошибками я отмазываюсь, а как ты докажешь. А, где ошибка? Вот. И что тут не так? Зенни реал ворлд. Я должен был написать и так Зенни реал лу ворлд. И что? Дай сейчас Нет. Зенни реал ворлд. Я тебя спалил, Настя. Зенни равно Зенни. Зенни. Кто это? Не знаю, с брата сразу вам скажу. Так, ты, Фейк, уже видео то там. Уже ждем. А что это было? А люди рождения ошибаются. Подожди, подожди, ты можешь доказать, походу, что ты не домер? Батикитар так, так миха ответит саме домер. Ты мне не пишет, не понял. Я ему даже отсюда. Уже обработка идет. Ну, сейфти попался. Ладно, это посмотрит пьяный человек, короче. Если ты, конечно, не фейк, то может бить, ты сможешь оставить комментарий на 10 минут. А, а у меня 10%. Процентов. Видео... А у меня десять процентов пипец, блин. Подожди, а, я вот вас приду. По Все, позвони, я вернусь. Все. <coughs> Давай номер, я тебе позвоню, чтобы ты поверил. А, звони вот так по этому номеру. Просто какому? По телеграму. Давай, подожди, я все. То есть, тут я вам в другом видео. Я просто вам в другом видео хотів вам записать один фрагмент. Но у меня чуть край не получилось. Буду снимать так. Мне так полегше просто так сидит. Бо я не буду хотіть дивлю в так полахшем. Я все, то есть, если я ему пытался позвонить. А прям номер телефона, я в Телеграм не могу. Окей, okay. а почему? Сейчас позвоню, жду, звоню, не вижу. Ты в Чехии? Да, а как ты узнал? Да, а как узнал? А как узнал? А, да, номер такой. И нас это Вин хотел проще до, до нас написать. Сейчас закажу. Что-то напоминает? Нет, ты про до нас. Да, и Вин отправляет мою фото. Я там 2D. Подождите. Да, это я. Я не понял. IP-адреса. Что скажешь? Блин, там IP-адрес и фоточку одну отправлял, что я удалил, чтобы на камеру не попалось. Ну, я, походу, поняла, чего, потому что секретная два была. Что скажешь, Приколы? маме звони, мне мне звони. Э, не отвечает мама, я в шоке. Пол, это хорошо. Я сейчас чекнула это на ее номер. Ладно, это шутка. Ты не испугался? Подождите, мне не что за... сказала, чтобы я подхожу то за я обосрался, я не испугался, а обосрался. В рифму, да, же сказал. Даже. У меня, у тебя не работают звонки. А, позвони по ТД. Ты можешь сейчас маме телефон взять? Нет. Позвони по ТД. Ограничение. А, скажи, когда сможешь. Ок. Просто она тоже и на лилите играет на двадцать шестом лифе. Твоя мама класс. Да. Шутка... Шутка, это карма. Я давай на номер маме позвоню. Не, она разговаривает, и это не ее номер. Когда ты с телефоном будешь, вот, она может не дать. Вот. Она еще не дала. Хотя, блин, человеку, якого за 10 часов, він дом. не домер не восмистно. Писать зараз. То есть ссорится зараз, я вам просто показал переписку. Ладно, ждем тоді, а зараз, что будет дальше, то есть завтра звонок должен быть. Я, я ему позвоню. Подожди, это, это хорошая идея. Тогда, до... Тогда, до. Подожди. Тогда, до. Я тебе завтра в тринадцать ноль-ноль позвоню. Здрасте ты. На фейк. То у тебя будет. Пятнадцать. Ноль-ноль. Ладно, все, на цьому ми закінчуємо. Ладно, всім пока-пока. Забуло общення з фейком. Ладно, типу, може це даже не фейк, ми ж не знаємо. Ладно, все, всім пока-пока.